В креативном кластере «Квартал труда» состоялся форум предпринимателей Якутии «Мой бизнес-2023». Мероприятие приурочено ко Дню предпринимателей Якутии. Он объединил целеустремленных и активных предпринимателей со всей республики. Форум предпринимателей посетило около 1500 участников. В течение 3 дней была насыщенная деловая программа. Самая свежая и полезная информация, лучшие предпринимательские практики и новые деловые знакомства на 35 площадках. Очень много интересных площадок по туризму. Далее у нас будут площадки отраслевые, допустим, это по вопросам жилищно-коммунального хозяйства, здравоохранения, по подготовке кадров. Также интересные площадки по социальному контракту. Предприниматели ждут образовательные мероприятия от спикеров из города Москвы, из города Владивосток. Очень насыщенная большая программа. Предпринимательство – это движущая сила экономики республики. Сейчас почти 110 тысяч занятых в сфере малого и среднего предпринимательства. Торговля, общественное питание, строительство, сельское хозяйство занимают сильные позиции в Якутии. Благодаря предпринимательству решается такая глобальная проблема, как сокращение количества малоимущих путем трудоустройства, повышение доходов и обеспечением занятости населения. Первый день форума собрал более 500 участников. Предприниматели узнали об актуальных трендах ведения бизнеса и новых инструментах для продвижения своего дела. На форуме приняли участие 56 спикеров, в том числе приглашенные спикеры из других регионов. Прошел обмен опытом между профессионалами и поиск новых возможностей для сотрудничества. В работе форума принимает участие заместитель руководителя корпорации малого и среднего предпринимательства Алексей Журавлев. Он будет спикером на диалоговой площадке «Женскому предпринимательству 30 лет». Кроме этого, на всех площадках участвуют спикеры. Это успешные предприниматели из нашей республики. Кроме этого, представители органов исполнительной власти, институтов развития предпринимательства, и коммерческих банков. Эксперт в области ресторанного управления Игорь Фурман выступил главным хедлайнером первого семинара интенсива для предпринимателей общественного питания. По мнению Игоря Фурмана, главная проблема общепита Якутии – кадровый голод. Мероприятие посвящено большой этой проблеме, о которой все говорят, кадрового голода. Будем говорить про адаптацию сотрудников, про то, как сделать их счастливыми, чтобы они не увольнялись и не приходилось никого искать. С предпринимателями мы ищем общие решения, которые позволят нам увеличить престиж профессии ресторанных, официантов, поваров, барменов, все, что есть в ресторанах. И ищем какие-то общие пути к его достижению, потому что без создания комьюнити ресторанного сложно. Тут только совместными усилиями можно эту сферу возвысить и добиться того результата, о котором все говорят. Это укомплектованные рестораны, обученные сотрудники, довольные гости. Также одним из ключевых вопросов, которые рассмотрены на форуме, стало развитие туризма. На пленарном заседании Восточного экономического форума 2023 года президент страны уделил особое внимание туризму и отдельно выделил Якутию. По его словам, Якутия имеет большие перспективы в этом направлении. На форуме проведена панельная сессия «Комфортный отдых в Якутии», где были рассмотрены главные тенденции в сфере туризма, задачи и способы решения. Для продвижения туристического бренда региона идет общая переориентация на внутренний туризм в целом по стране и проведение брендированных событийных мероприятий. В последние годы туристический поток в республику ежегодно увеличивается, и регион набирает популярность не только среди жителей России, но и далеко за пределами государства. Я сама являюсь организатором многих гастрономических фестивалей в нашей республике, и мы как раз сегодня хотим показать, что да, туризм развивается, что да, гастрономические фестивали – это основа развития туризма для Якутии. И то, что здесь местные производители на своих площадках показывают, что из местной продукции можно сделать достопримечательности, как вкусная еда, как сервис и как мы можем принимать наших гостей и туристов. Мы делимся опытом и говорим о тех данных, что сегодня действительно рост туристического потока, он растет. А это благодаря нашим предпринимателям. Сегодня мы говорим также о проблемах, которые есть. Что нам делать надо дальше, чтобы сделать так, чтобы туристы приехали не только здесь, к нам в Якутию, но еще с других стран и со всей России.
Форум посетили не только предприниматели, но и самозанятые, все те, кто в той или иной мере связан с бизнес-средой и планирует воплотить проект в жизнь. Кира Амосова поделилась своими впечатлениями о семинаре. Так как я являюсь общественным помощником защиты прав предпринимателей в Намском УЛУСе, меня интересует весь бизнес, поэтому я ходила на сессию по территории развития местного производства. Еще хочу сходить на также сессии и круглые столы про туризм, также по производству, конечно же, еще буду ходить. Каждое такое собрание, сбор предпринимателей, представителей властей, он всегда создает диалог. Мы всегда обмениваемся мнениями, обмениваемся знаниями, озвучиваем свои проблемы, вопросы, находим общие точки соприкосновения. Конечно же, этот форум станет большим толчком в развитии и предпринимательства республики, и самой республики. На площадке «Отраслевой бизнес» состоялась панельная сессия «Территория развития местного производства». Спикерами выступили успешные предприниматели, бренды которых известны не только в республике, но и за ее пределами. Никита Андреев считает, что эта тема является одной из самых актуальных направлений в Якутии. Он выступил со своими предложениями. Предпринимателям из муниципальных районов не хватает средств для капитальных вложений в инфраструктуру. В этой части необходима поддержка государства. Министерство экономики в текущем году подготовило законопроект, депутаты поддержали, и сейчас имеется реальная возможность дать возможность нашим предпринимателям сельской местности начать заниматься производством. Мы, конечно же, очень рады, что такая возможность появилась, и со стороны муниципального района Горный Улус готовим заявку для того, чтобы стать пилотным районом для реализации этого закона. Обсуждение прошло очень конструктивно. Были заданы вопросы Министерству экономики, Министерству предпринимательства. Надеюсь, что работа сегодняшнего форума, она даст возможность еще лучше развить это направление. И надеюсь, что наши цели и задачи будут достигнуты. По традиции форум предпринимателей завершился пленарной сессией. В работе приняли участие представители правительства республики и Ассоциации женщин-предпринимателей России. Предприниматели внесли предложение, чтобы совместно с правительством скорректировать государственную политику и задать правильный вектор развития. Сегодня бизнес услышан на всех уровнях, и муниципальной, и региональной, и федеральной власти, поэтому это дает возможность для того, чтобы предприниматели могли спокойно планировать и развивать свое любимое дело. Сегодня основное предложение – это, конечно, система налогообложения. Мы во время антисанкционного давления по решению главы Республики Саха-Якутия было принято решение о снижении упрощенной системы налогообложения до 1% по доходам и 5% по доходам и расходам в 2022 году. На самом деле это очень хорошее мероприятие, оно системное, оно охватило практически всех предпринимателей. Для нас малый бизнес – это не просто налоги, это рабочие места, это социальный блок, о которых мы должны заботиться и создавать максимально благоприятные условия, чтобы бизнес и дальше развивался. В рамках форума предпринимателей в торговых рядах Кружала прошла 11-я ежегодная межрегиональная выставка-ярмарка «Якутия-Экспо». Среди участников ярмарки предприниматели и компании как с республики, такие из Москвы, Алтая, Красноярска, Монголии, Узбекистана и Новосибирска. На ярмарке жители республики приобрели натуральные продукты, якутские сувениры, керамику, ножи ручной работы и многое другое. А также свои товары на ярмарке представили участники конкурса «Лучшие товары Якутии» и проекта «Сделано в Якутии». Эта выставка как раз-таки и предлагает посетителям рассмотреть вообще, что представлено на рынке товаров народного потребления. По сравнению с прошлым годом, конечно, да, цены заметно повысились. Это в любом случае и удорожание бензина, ну и вообще в целом в комплексе все подорожало, и, соответственно, цена на товары, естественно, также и дорожает. Но несмотря на то, что цены поднялись, но все-таки предприниматели сами с большим интересом, инициативой идут и участвуют в выставке и предлагают свою продукцию, товары. На выставке у нас более 30 компаний представлены. Они у нас меняются, каждый день идет обновление.
один день одна компания, на второй день приходит другая. То есть и товары у них у всех интересные, меняются. На форуме презентовали специальный раздел «Социальный контракт» на портале малого и среднего предпринимательства Республики Саха-Якутия. Вкладка призвана сопровождать граждан, заключивших социальный контракт. В проекте «Малый бизнес для большой семьи» приняло участие 20 представителей многодетных семей. По итогам проекта экспертное жюри решили учредить спецпризы. Так, Камила Самсонская получила 45 тысяч рублей, Наталья Архипова получила 50 тысяч рублей, а обладателем гранта в размере 100 тысяч рублей стала многодетная семья Степановых. Форум предпринимателей успешно завершился. Полученные знания будут направлять участников на весь следующий год.